Владимир Сапрыкин. Желания и возможности. Читает автор. Раскрасив небо на заре, в седую просень, опять зовет на сеновал хмельная осень. Любви и желания плешь мою проели, рисуя образ милой осени в постели. Восьмой десяток лет, и я робею, осознавая, что не овладею. Желание есть, возможность на нуле. Пройду от сеновала в стороне.